Вкусный простой ужин из курицы без мытья посуды. Для этого возьмите самую большую сковородку и укладывайте куриные голяшки, если они вместятся. Если нет, срезаем сустав и укладываем. Овощи, в моем случае, это баклажаны, картофель нарезаем вдоль и также все укладываем вот таким солнышком. Сливочное масло необходимо добавить на картофель с баклажанами, иначе будет слишком сухо. Из специй соль, тимьян, розмарин и паприка, конечно же. Все это подсолили хорошенько, накрываем плотно фольгой и на 1 час на 180 градусов в духовку. А в это время натрите сыр. Через час фольгу снимите, посыпьте сыром и еще 20 минут на 200 градусов. Получается все нежно, сочно и тает во рту. Наслаждайтесь!